Здравствуйте, дорогие друзья, поклонники нашей доброй, теплой и уютной телепередачи «Встреча у камина», когда мы с вами вот уже не первый год собираемся, мамы, папы, дедушки, бабушки, детки, и встречаемся с каким-то интересным человеком нашего города, нашего региона, нашего края Южного Урала. А сегодня наша гостья Лилия Романовна Майер, правильно я вас назвала, представляет не только себя и свое творчество, она представляет большой, очень красивый, очень слаженный и вот уже отпраздновавший свое 30-летие коллектив. А этот коллектив – немецкий хор «Возрождение». Или хор немецкой песни, да? «Возрождение». Здравствуйте, Лилия Романовна. Добрый день. Да, всем нам и телезрителям нашим. Лилия Очень Романовна, приятно, что вы немножечко, меня пригласили, потому что нельзя не пригласить. Вы, вот знаете, в нашем ожерелье уральских самоцветов вот такой самоцвет, то, что вами создано, я всегда говорю, самоцветом самоцвет. У кого возникла идея и когда возник вот такой хор? В то время, когда ведь немцы семьями уезжали из России. И вдруг возникает хор. Это было в 1989 году. Так. И появилось маленькое объявление. Всех немцев приглашают на собрание. Так. Это был ДК «Строитель» тогда. И чтобы организовать общество российских немцев. Понятно. Вот, общество российских немцев, и потом его назвали «Возрождение». Это было, вы знаете, наверное, какой-то момент такой, когда, или приказ какой-то вышел, или какое-то постановление о том, что можно людям вот, национальных меньшинств, да, объединяться, создавать свои общества, свою культуру развивать. Поэтому вот именно это послужило толчком для образования общества. Но я в то время еще в хоре не была. Я работала в детской школе искусств. Так. Вот. И первыми руководителями были совершенно другие люди, которые в то время организовались одновременно с обществом, и был организован хор. Это, конечно, было ядро всего общества. Вот. А вы помните их имена? Это кто был? Имена? Миллер Александр Генрихович, конечно. Как же, мой педагог. Да, Шнайдер Филипп Филиппович, Да, я помню. давайте их назовем Шульц поименно. Бертель Готфридович. Так. С ними я потом работала долгое время. Вот. Но эти люди потом, вот уже когда я пришла в 95-м году в хор, после отъезда очередного руководителя, которые очень у них там быстро менялись, они поработали год и уехали в Германию, поработали 2 года, уехали в Германию. Уезжали. Начали искать уже стабильного руководителя, нашли меня. Вот. Сколько лет назад это было? Это было 25 лет назад. 25 лет назад Да. стали руководителем хора немецкой песни «Возрождение». Да? И какая вот жизнь, если смотреть ваши дипломы, ваши награды, ваше все, это же просто нет слов. Вы побывали и в Германии, да? Да. Побывали в Германии. Вы выступали с флагом города Орска даже в знаменитом старинном Кёльнском соборе. Да, в Кёльнском соборе мы пели. В Кёльнском соборе пел Орский хор немецкой песни. Для кого? Кто там собрался? Кто вам организовал концерт в Германии, в Кёльнском соборе? Дело в том, что мы относимся, наша организация, к областному обществу, а областное относится к региональному и так далее, по возрастающей. И Международный союз немецкой культуры, который находится в Москве, поступила заявка из Германии, из города Золинген, о том, что организуется международный такой фестиваль, конкурс хоров, в которых принимали участие коллективы хоровые, коллективы самодеятельные, именно немцев, которые проживают в других странах. Так. Вот мы, как российские немцы, были приглашены. Вот. Были коллективы, венгерские немцы были, Нидерланды, Чили, мексиканский хор был, вот было и, конечно, Германия, и Россия. И все мы выступали с флагами своей страны. У нас был
был концерт, состоящий из 2 отделений на немецком и потом на русском языке мы пели, потому что они попросили, конечно, и на русском спеть. Вот. И мы готовили прям специально программу целый год. Нас вот предупредили где-то в ноябре месяце 2012 года. И мы все лето, и, в общем, в октябре 2013 года мы поехали в Германию. Да. По Германии вы путешествовали автобусом специально, да? Мы прилетели туда, в Дюссельдорф, вот, и нас там встретили, конечно, и нас на автобусе на прекрасном возили. У нас на следующий день был концерт, который мы, вот наш именно коллектив, должен был показать. Ну, я хочу сказать, что Германия очень благодарный слушатель. Вот такого я еще не припомню, потому что люди буквально вот стоя аплодировали, особенно русские песни, но воспринимали так, что просто, вы знаете, вот не отпускали нас со сцены и аплодировали громко, нескончаемо. Это было и приятно, и это было так, знаете, ну... Неожиданно, да. Такой прием. И причем, да, и там были, конечно, и наши российские немцы, потому что они знали, и первая руководительница хора Цильки Галина Андреевна, она приехала... В Кёльн, да? Она приехала туда, в Золинген. В Золинген, да, приехала и присутствовала на концерте, и потом она выходила к хору. Поэтому, конечно, это было столько приятных воспоминаний и впечатлений. И нас возили каждый день. На второй день нас возили в Бонн. Там была экскурсия по Бонну. Мы даже побывали в доме, где родился Людвиг ван Бетховен. Да, и в его музее побывали. Потом была у нас прогулка на теплоходе по Рейну. Ой, прекрасная прогулка. В общем, было все организовано чудесно. И потом нас возили в Дюссельдорф. Там была экскурсия в Кёльн мы на третий день, где мы выступали, и где мы тоже по городу нас везде поводили, все нам рассказали, показали. Поэтому, конечно, это было очень-очень насыщенное, очень приятное и оставившее самые лучшие впечатления поездка. Не планируете в ближайшее время еще раз посетить Германию? Ой, Может поступить такое было приглашение? бы очень здорово. Но дело в том, что вот нам помогали, когда мы поехали в 2013 году, нам хорошо помогал город, нам помогла область, потому что эту дорогу оплачивали, да? Дорогу оплачивал город и область. Понятно. Вот.